Обрезанные кочерыжечки. Вот такие у нас. Так темно уже. Обрезки. Выглядит шикарно. Футуристическая картина. Облака куда-то все ушли. Темные. Здесь тоже две березки растут. Ничего не видно. Что ж такое-то против солнца не видно? Дай посмотреть. Костерчик дайте посмотреть. Так только хотела красоту снять. Муж пошел, потыкал в них палками. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Красота же. Красота. Это ненормально, наверное, когда смотришь на костер, хочется на нем что-нибудь пожарить. Это что, от голода? Здесь совсем не голодаю. Вообще очень красиво и тепло. Тепло, красиво. Ну ладненько, пока-пока. Или не пока-пока. Со всех сторон. Заготовка кабачков для кур. Потому что нарезано все кубиками вместе с косточками. Это все собираю в большие пакеты, господи, язык забалтывается. Вот нарезано у меня, сколько тут таз, наверное, литров 10, ведро литров 20. Сейчас упакую в морозилке, наверное, полки 2-2,5. Еще надо оставить место под морковку, укроп. Не знаю, что-то еще, в общем. Вот такая вот у нас заготовочка для кур. Самое главное, смотрю, с костями нарезано. Себе-то, короче говоря, и не сделаешь. Ой, я молодец. Ладно, будет еще партия. Они сейчас растут буйным цветом.